Количество заявлений на выдачу биометрических загранпаспортов увеличилось примерно в 3,5 раза, а из-за ограниченной мощности полиграфкомбината «Украина» увеличились и сроки изготовления документов. Мы в Одессе получаем паспорта, поданные со сроком изготовления 7 рабочих дней, где-то через 1,5 месяца. Со сроком изготовления 20 рабочих дней мы получаем примерно через 3 месяца. Эта обстановка и ситуация не от нас зависит, кроме того, что сохраняется общий повышенный спрос на подачу документов. Сейчас в Одессе работают 4 станции на прием заявок и 2 на выдачу готовых паспортов. В декабре на полиграфкомбинате планируют установить дополнительное оборудование, что в свою очередь стабилизирует ситуацию к февралю 2018 года.